Добрый день, с вами снова ЛФА Сервис. Я ведущий технический эксперт Владимир. Расскажу вам сегодня про машинку, которая к нам приехала. Автомобиль Mitsubishi Pajero Sport 3. Новая машина приехала на защиту рама. Поскольку мы занимаемся рамами, защитить максимально, чтобы можно было дальше долго ездить, чтобы ни коррозия не брала, все остальное. Машина прошла предпродажную подготовку, напылили кое-где, ну, скажем, относительно более-менее еще ничего, напылили антикор на днище, запылили арки, официалы, сами понимаете, как они делают, то есть днище запылено, рама нет. Мы стали разбирать, сняли защиты, теплозащиту глушителей, соответственно, никто там ничего не делает, поэтому клиент просил все проверить и переделать за ними их работу, потому что, где допылено, где не допылено, что мы, тоже так посмотрим. Арки они запылили, а под арками там как бы не везде. Здесь, соответственно, тоже, видите, голый металл. И также сделаем вот так неудобно, тут тоже. Здесь играем, здесь не играем, здесь рыбу заворачивали. Соответственно, сняли бензобак. Нет, бензобак еще не сняли, сейчас будем снимать, потому что нету доступа, и под ним, наверное, тоже все пусто. Сняли пока запаску. Тут тоже у них антикор не добежал. Глушитель сняли, защиты сняли. Соответственно, будем все это разбирать и будем вам показывать. Машинка новенькая, поэтому будем все делать предельно аккуратно. Все винтики новенькие. Спереди они сделали так антикор официала. Решили, что там он не нужен. Соответственно, все это будем переделывать. И будем вам все это показывать. Вот так выглядит новая машина. Безо всего. С предпродажным антикором. Пока все, наверное. Сейчас будем дальше разбирать. И будем все потихонечку вам показывать и рассказывать, как это должно быть. Где должен быть антикор, где должен быть мовиль. По-человечески. То есть по уму, для того, чтобы люди спокойно ездили, уже потом ни о чем не думали. Пока все. Продолжаем показывать, как мы заканчиваем антикор. В принципе, мы уже закончили. Передние арки пройдены антикором. Скрытые полосы прошли мовилем. Рама пройдена. Внутри, там видно, все тоже промовилено. Все скрытые полосы внутри пролиты. Это все уже обратно назад прикрутили, всю навеску. Все было обклеено. Все обратно установлены, все болтики, винтики, все, что снимали, чтобы это как бы тоже осталось. Под баком, чтобы официалы не доделали, мы тоже все прошли. Порожки были у них сделаны. Так, давайте покажем задние арки. Задние арочки прошли все. Пробежали мовильчиком. Туда все промовилили. Номер, соответственно, оставляем в таком варианте. Так все, механизмы были заклеены все пробежали, где не прошли, там прошли мовилем. Желтые пятна, так видно. Вся рама внутри тоже пролита. Все, продолжаем сборку, соответственно, автомобиля. Все, и останется нам пролить двери, капот, багажник. Тут все позаклеивали, все чистенько осталось. Тоже все мовильчиком. Все. В принципе, автомобиль готов к эксплуатации в агрессивных средах. Все, наверное, больше показывать нечего. Поставим подкрылки,
антикор уже высох. Так что приезжайте, мы вам качественное, не скажу, что быстро, но очень качественно сделаем антикор автомобиля. Так что всем пока, берегите себя и свои автомобили, а мы сделаем их лучше.